Доброго дня. Сьогодні на нашому інформаційному порталі стартує нова передача Кава на Вечерпно». Сьогодні гостями нашої студії стануть Сергій Кудактін, голова власної організації партії Удар, депутат Черкаської міської ради, Олександр Радузький, секретар Черкаської міської ради. Вова Тележинський переможець розіграшу на Вечерпно». Та о 16.00 в студії «Вечерпно» з'явиться директор гімназії номер 9 Ірина Топчій. Першим гостем нашої студії є. Кудактін Сергій Вікторович. Повторюю, це голова обласної організації партії Удар і депутат Черкаської міської ради. Сергій Вікторович, перше питання до вас. 12 березня Кабмін звітує про 100 днів роботи. Як ви з позиції голови обласної організації партії Удар оцінюєте роботу уряду протягом цього періоду? Ну, на самом деле, вопрос, потому питання, тому що робота правительства зображена. с рисками, издержками и э, определенной долей народного недовольства. Конечно, если мы посмотрим на э, чисто такие бытовые показатели, да, рост курса доллара, цен, то как бы вроде бы и похвалиться нечем. С другой стороны, э, все мы слышали про уже в принципе согласованную программу работы с Международным валютным фондом. Мы видим, что есть определенные подвижки. Не э, скажу, что... В принципе, по Кабмину, но в некоторых министерствах, по борьбе с коррупцией, по дерегуляции, по сокращению количества лицензий. Вот поэтому я думаю, что на самом деле с тем ворохом проблем, которые есть в нашей стране, а давайте говорить объективно, э -э -э, но их не ворох, их на самом деле этих проблем просто великое-великое множество. За 100 дней показать какую-то там эффективную работу, я думаю, в любой побуре отновлять ли смогут. Претензий много. Но ну, я думаю, что было бы справедливо их озвучивать через хотя бы там 200 дней, когда будет понятно, идут они по пути все-таки реформирования и, э, может быть, какому то такому, такому болезненному ну, все-таки оздоровлению экономики, или мы все-таки продолжаем замыливать, за, затирать э, видимость тех проблем, которые есть. И по большому счету ну, у нас ходят камикадзе, а камикадзе, у камикадзе путь яркий, но быстрый. У нас какую-то пучес, виходить, трохи тусний і довгий, не зовсім як у комікації. подивимося. Наступне питання таке: От, народний депутат вашої політичної сили Єгор Фірсов заявляє про те, що Крим можна повернути лише шляхом проведення ефективних внутрішніх реформ в Україні. На вашу думку, реформи в яких сферах ми маємо провести, і через який час в такому випадку слова Єгора Фірсова стануть реальністю? Перевітається вопрос першим да, про ефективність. На самом деле Егор абсолютно прав. Понятно, что военным путем Крым не забрать обратно, да, не вернуть. И единственный путь возвращения как Крыма, я думаю, так и каких-то оккупированных территорий Донбасса, это показать, что, ну так, если на пальце говорить, да, на кухонном жегоне у нас лучше, чем у них. Вот. А естественно это можно показать только эффективной экономикой. Социальной, социальной ориентированностью страны. И здесь, в каких сферах, я думаю, тут общая фраза во всех. Это, это общее состояние экономики, это степень защищенности гражданина и его ощущение защищенности в стране, это комфорт жизни в стране в принципе. Вот, например, мы же знаем, каждый год проводятся определенные рейтинги комфорта проживания в разных странах и городах. То последние который я читал, там, по-моему, по 29 или 39, 39 критериям оце, оценивается комфортность проживания. Соответственно, на ну, Украина же не будет исключением этих правил. Тут надо нам комплексно подходить, менять жизнь в принципе. От состояния ЖКХ до состояния науки, там, коррупции в милиции, общих зарплат, цен на хлеб ну, и все. И в принципе ощущение гражданина в этой стране. Я думаю, в той изоляции, в которой они сейчас живут, Нам достаточно показати ефективну роботу у нас внутри, щоб люди захотіли обратно на присидітися. дії на сході країни кинули насправді дуже багато викликів всій країні. Як обласна організація партії удару підтримує бійців Черкащини, які знаходяться в зоні АТО, і чи допомагаєте ви, намагаєтеся якось вирішити проблему з переселенцями, яких по оцінках сьогодні в Черкаської області близько 12 тисяч? Як буде з цією ситуацією? Ви знаєте, ми з перших днів обласна організація активно получалось к волонтерскому движению, да и помощи, и по сей день, буквально вчера у меня был разговор опять-таки с ребятами, нашими самообороновцами, которые в Айдале служат под счастьем, помогаем им в ремонте машин. Районные организации активно очень включаются тоже. Помощь абсолютно разная. Вот покупки термобелья, одежды, и каски, до ремонта бобиков, запчастей на БТР, генераторы, абсолютно разные. Здесь, кстати, вот хотел бы сказать, я как-то вот на бытовом общении уже давно высказываю свое недовольство определенными вещами, и вот как раз у вас выпала навода, как раз вот реально, вот, я просто уже стал в последнее время уставать от вот этого дешевого пиара на АТО. Вот у нас сейчас каждый второй волонтер, ну, это я абсолютно говорю с, с уважением действительно волонтеров, да? но я просто знаю вас, э, людей в Черкасе, которые, знаете, сделали на рубль, но не говорят даже про копейку. А есть в Черкасах люди, которые сделали на копейку, но говорят на рубль. Вот, и хотел бы заодно к ним обратиться, что, ребята, давайте делать общее дело, но без дешевого пиара, потому что ну, просто уже, честно говоря, начинает как-то ну, портиться впечатление. А по переселенцам, активно входили в процесс сбора, сбора средств в помощь переселенцам. Кстати, на 8 марта мы же делали акцию, скажем так, под слоганом «Лучший подарок женщине – это улыбка ее ребенка». И мы не пошли по пути там, к поздравлению женщин как таковому поздравлению, да? а мы обратились значит, к детям, к переселенцам, у кого дети там, возраста там, ну, до 10 лет, к семьям, у которых отцы воюют в АТО, вот, и организовали им на базе одного из детских развлекательных центров просто, ну, бесплатный такой, как, не знаю, как правильно сказать, досуг, что ли, то есть у нас было две или три группы, человек по 20, по 30 мы завозили на два часа, и просто в детском развлекательном центре дети прыгали на батутах, с аниматорами играли, стреляли всякие играли во всяких аттракционах, получили массу удовольствия и родители действительно благодарили, что мы же понимаем, очень многие ну, разговаривали да, с переселенцами, ну просто переселялись там за пять минут, грубо говоря, вот, успели документы схватить и уехали, ни денег, ни вещей, ничего, и вот такие какие-то мелкие бытовые радости, когда ребенка там сводить в какой-то центр, подарить ему какие-то ну, эмоции, для них сейчас тоже недоступны, потому что работы нет, ну мы же все понимаем трудности, вот, поэтому эта работа ведется постоянно. Вот. И она, я думаю, очень важна на самом деле. Надо не забывать не только про людей, которые там воюют, а и людей, которые пострадали от той войны и там, где они сейчас здесь. Это такой же социальный, э, социально незащищенный пласт у нас, который нужно поддерживать. Я також так. знаю, що обласна організація «Удару» започаткувала безкоштовні юридичні консультації. Буквально інформація з'явилася на тому тижні. Скажіть, чи взагалі люди хочуть, йдуть саме на такі юридичні консультації? И с какими вопросами обращаются наичастейше? Вы знаете, буквально вот мы на следующий день после того, как мы объявили это в СМИ, да, и я хочу выразить благодарность всем нашим новостным ресурсам, которые разместили действительно эту новость. Но вот в первый прием у нас пришло около 12 человек. И абсолютно разные, абсолютно разные проблемы, от хозяйственных споров до социальных до каких-то проблем с жилищно-коммунальными нашими службами ну абсолютно так, разноплановые проблемы у людей и мы эту практику будем расширять более того мы сейчас в каждом районе области организовываем такие юридические консультации потому что опять-таки нас это надолкнуло на эту мысль обращения кстати мамы бойца ТО, которая к нам обратилась с помощью значит, в юридическом оформлении э, проблем, значит, были проблемы э, сын ее, ну, то есть боец наш э, воюет на Донбассе, а у э, них там начали проблемы на работе начались, хотя вроде всех должны на работе там, давать оплаченного вот пуска плюс коммунальные службы начали насчитывать того чего надо насчитывать. Ну, мы проконсультировали дали вопрос до конца и возникла идея в принципе это открыть на громадских потому что юридические консультации сейчас стоят дорого и не кажется себе может быть позволить поэтому ну, как бы, пока мы результатами довольны а скажите так. вас когда взагалі можно отримать юридическую консультацию это в противном офисе в нашем пока я думаю что может быть мы расширим географию по мы уже сделаем 2-3 пункта общей личной консультации, а пока это Шевченко 266, офис 405, это офис областной организации «Партнер На данный момент вторник, четверг с 3 до 6. Будем смотреть по мере, скажем так, популярности данной консультации. Думаю, что потом будем график расширять. Может быть, будем вообще на каждый день. Зараз громадськість починає дуже активно обговорювати вибори до місцевих рад, і, хоч, скажімо, остаточно датою ще не визначилось, проте орієнтовно це все-таки жовтень. От наскільки обласна організація партії удару сьогодні готова йти на вибори, і, можливо, і до цього періоду вам потрібно, там, скажімо, щось зробити, десь підготувати. Які взагалі плани з приводу цього? Ну, в принципі, на любої збирання компанії потрібно готуватися. Ну, можу сміло сказати, що йти на вибори є з чим. Мы подготовим обязательно отчет фракции в городском совете о проделанной работе. Вот. И поверьте, там есть что показать. На самом деле фракция удара у нас состоит из 13 человек, 13, из которых 9 мажоритарщики. То есть это люди, люди которые конкретно выигрывали округа и за которые голосовали конкретные люди. И мажоритарщики никогда не перестают работать на округе. Значит, те люди, которые не закреплены за округами, они занимаются у нас значит, общегородскими проблемами. Вот. Поэтому э, я думаю, что нам будет что сказать людям, будет что донести. И э, на самом деле, вот, как бы, ну, выборы, я всегда говорил, про выборы не надо думать. Надо просто всегда работать и в нашей стране выборы могут быть в любой момент. И <laughs> они могут быть завтра, могут не быть на самом деле в октябре и могут перенести. Если ты идешь по своей предвыборной программе, если ты помогаешь людям, ты, ты постоянно в процессе своей это, депутатской громадской деятельности, то никакие выборы не страшны. Хоть завтра, хоть послезавтра. Я, например, ну, уже э, э, по своему округу избрался ну, второй раз, я, я уверен, что изберусь и третий раз, потому что звоны много, делаю, много, и ну, есть чем людям идти. А якби вибори все-таки були завтра, то Сергій Кудактін йшов до міської ради, чи можливо вже до обласної, як голова обласної ради, Знаю, і по списку, ще це, по мажоритарці? Я тут вопрос часто не вони... задаю. Я просто не сильно зараз знаком з, ну, з роботою обласного совету як такового і депутата да, обласного совету. Нету у нас в, в обласному совету фракції. От. Я могу так тільки на общих знакомых, да, где-то как-то говорит. Поэтому я изучу детально и глубоко степень, степень возможной ответственности, возможного, ну, что может для меня, депутатство на самом деле даже не самоцель. За него ты не получаешь зарплату, ты, ну, оно, оно отнимает много времени. Просто есть какие-то внутренние амбиции, когда ты хочешь что-то сделать. Вот. И вот где у меня получится сделать больше, вот в ту раду я и, и поэтому. Мажоритарка список абсолютно не имеет значения, абсолютно для меня. Я, я не боюсь ни мажоритарки. Может даже где-то и список расслабляет, поэтому списки можно поставить ну, тех людей, которые действительно достойны, но у которых там нет времени на какую-то мажоритарную работу, да, там, общественные деятели или еще кто то вот. А время покажет, куда идти Я думаю, надо до них дожить сначала этих выборов, потому что про них много говорят, но пока никакой конкретики. Ну і наступне питання стосовно вас виключно, так? Ви є знаним поціновичем боксу. І yes, черкаські yes. засоби масової інформації, yes. так само соціальні мережі, часто просто взриваються вашими фото там з Віталієм Глучко, наприклад. А чи підтримуєте ви взагалі розвиток черкаського боксу? Чи ходите ви на бій, скажімо, черкаських якихось боксерів того самого мішока Біселія? І який от бій ви взагалі плануєте найближчим часом відвідати? Mm. Я вам открою секрет. В принципе, ну, Миша Кобеселья, да, очень мне нравится как боксер. Но ну, Миша и как человек хороший, и боксер один из самых зрелищных в компании К2. И к тому, чтобы он был подписан компанией К2 и выступал под их знаменами, я предложил немало усилий на самом деле. Потому что меня с ним познакомили друзья. Вот, и просто мы позвонили, сказали, вот есть Миша, там хороший, хороший парень, боксер. Мы хотим, чтобы он выступал, и я опять-таки по своим дружеским каналам связался с Александром Красюком, директором компании К2. Вот. Он сказал, Сань, посмотри, хороший парень, все -все. и ему дали возможность выступить на первом турнире. По-моему, это была плавающая пара, то есть еще непонятно был, выступит он или нет, и плавающая пара, это когда, знаете, пара на подхвате, когда планируется время мероприятия да? и например там нокауты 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 на но в первом втором раунде и у тебя получается пауза и всегда есть плавающий пара который эту паузу до основного события заполняет и миша вышел показал красивый бокс потом даже мне говорили сотрудники э, к 2 компании что по опросу на, на сайте или бокс или вконтакте в группе самый был у него самый э, признан яркий и бой. И так постепенно, постепенно, постепенно он и как бы ушел. Поэтому тут я где-то свою, знаете, как говорят народе, мохнатую лапу чуть-чуть, чуть-чуть вроде как э, помог. И опять-таки э, ну, помощь, вот помощь любому спорту, любой общественной организации я рассматриваю через призму именно помощи, а не пиара. Поэтому боксера мы помогали очень много. Соревнования, ну вот э, сколько обращали, всегда помогали. И да и не только боксером, любым спортсменом, потому что я в принципе сам всю жизнь спортом занимался. Я, я знаю, что такое, когда там у тебя драный инвентарь, там, ты занимаешься каком-то подвале. То есть сейчас э, ты понимаешь, что где-то есть очень такие, можно сказать, уникальные спортсмены в Черкасе, в разных видах спорта. Им просто надо чуть-чуть помочь, чуть-чуть подтолкнуть, и они выйдут на вершину. Всегда стараемся помогать. А такая вот любовь до бокса, она выкладана там, скажем... Вашим периодом же тихо самицем занимался? Нет, Нет. я очень многими видами спорта занимался, просто боксом всегда был в моей душе. Ну, как бы я ну, занимался достаточно серьезно, но ну, я и борьбой занимался, и беревым спортом, и советским именно классическим. Я ну, и футболом, и ну я, я чем-то не занимался. Я был очень спортивный в детстве. И слава богу, что в нашем детстве не было айпадов, компьютеров, и мы целыми днями были на улице, гоняли. Футбол, мяч. Вот. Потом перешли уже в какие-то секции. Поэтому, ну, знаете как, в душе, ну вот как вот, вот почему, ну, как можно сказать, почему ты любишь там или море, или горы, или лес. Ну, вот, как-то вот, так любишь. Вот, так же самое я. Ну, вот люблю бокс, езжу, э, соревнования смотрю, стараюсь как бы, вот, не присутствовать при этом. Живем один раз, хочется как, как вот, все-таки предоставлять себе какое-то чуть-чуть э, душевное удовольствие. Че ж, я дякую вам, что вы стали гостем нашей студии. Нагадаю нашим гостям, что що... А сьогодні наша розмова почалася із Сергієм Кудактіним, головою обласної організації партії Удар. Залишається з нами наступний гість нашої студії Олександр Радуцький, секретар міської ради.